Я заранее приношу извинения за то, что в этом выпуске аномально много Соловьева. Его бывает много, но в этот раз особенно много, ну, почти половина. А, Просто он в последнее время превзошел самого себя. Во-первых, он публично раскрыл суть своего физического, вернее, метафизического естества. А во-вторых, публично же обвинил в предательстве Дмитрия Медведева, который, несмотря на то, что он, конечно, фигура совершенно комедийная, но, тем не менее, как ни крути, весьма и весьма высокопоставленный чиновник, занимающий в политической табеле о рангах очень-очень высокий уровень. Ну, впрочем, смотрите сами. Тогдашний, 8 лет назад, в первом выпуске «Судьбы человека». И вы нынешний, как будто совсем другой. Или мне кажется? Нет, не кажется. Ну, то есть я тот же Владимир Соловьев. Просто 24 февраля 2022 года я умер. Вот умер тот человек, который был человек мира. Веселый, полный, регулярно худеющий, который обожал ездить в Италию, в Америку, в Англию, который думал, что все будет прекрасно, все будет хорошо. Совсем по-другому увидел наступающую старость и думал, что она будет совсем иной. Вот этот человек тогда умер. И родился новый человек. Человек войны. Ну, во-первых, конечно, Соловьев врет, потому что никаким человеком мира он не был до 24 февраля 2022 года. Мы же, слушайте, рукописи-то, может, и горят, а в интернете ничего не горит. И то, что он творил до 22 года, хорошо известно, это был тот же самый людоед. Ну, правда, да, действительно, что-то произошло после вторжения, и не только с ним, прямо скажем. Но вранье очевидно. Никогда он не был человеком мира, вообще никогда, а особенно после того, как Путин начал не 24 февраля 2022 года, а в 2014 году, как Путин начал агрессию против Украины, оккупировал Крым, начал войну на Донбассе. Соловьев был уже тогда был, да и раньше тоже. Но, тем не менее, давайте некоторые точки над «и». Вообще, вот это вот признание, что он умер, ведь те, кто гуляет после смерти, это зомби. Я, конечно, не верю во все эти гаитянские и африканские сказки, но поведение Соловьева с каждым днем все больше и больше напоминает поведение зомби, нежити, оживленной с помощью магических ритуалов некромантии. Собственно говоря, вся сегодняшняя российская мифология, она крутится вокруг культа смерти. Все вот это победобесие, все вот это вот хождение с мертвыми на палках, это все культ смерти. Обычные зомби превращают людей в нежить с помощью укуса. Соловьев намного опаснее, потому что он зомбирует на расстоянии с помощью телевизора. Зомби нападают на всех подряд, кусают всех подряд. И вот очередной жертвой этой телевизионной нежити Соловьева стал не кто-нибудь, а заместитель председателя Совета безопасности России Дмитрий Медведев. Причиной, очевидно, стало то, что в те времена, когда Путин временно поставил Медведева посторожить президентское кресло, вокруг Медведева собрался кружок системных либералов, которые грезили о смягчении нравов и расцвете демократии на каменистой почве российского авторитаризма. Медведев с тех пор раскаялся, пьет горькую, выпрыгивает из штанов, чтобы доказать свою готовность зубами загрызть всех врагов путинского рейха. Но все равно, помнят настоящие исконные путинисты, помнят его фразу про свободу, которая лучше, чем не свобода. И она, конечно, в их ушах
звучит как набат и выглядит как клеймо предателя. Никто, кстати, до сих пор не расследовал реальные связи гражданина Белых, уже отсидевшего часть заодно, а если посмотреть его глубокие связи с навальнятами, а кто продвигал его в течение долгого времени, а кто покрывал? А кто покрывал Навального в течение долгого времени? В том числе, вот есть вот эти связи, кто поставлял ему информацию, кто обеспечивал политическое прикрытие. Не те ли люди, которые в какой-то момент времени были очень близки к кабинету, ныне четко занявшего позицию в происходящем и блестяще формулирующем свои идеи, выдающемся государственном деятеле Дмитрия Анатольевича Медведева. Не вокруг неволи находились предатели нашей страны, которые, кстати, до сих пор себя очень неплохо чувствуют. Не они ли обеспечивали как информационное, так и политическое прикрытие как самому Навальному, так и членам его команды? А расследование на эту тему когда-нибудь будет? А много интересного в нашей истории последних 20 лет, который может дать ответы на самые разные вопросы. А кто крышевал и политически помогал некому Христу Грозеву? А сам проект Беллинкет? Здесь масса, конечно, любопытных периферийных вопросов. Ну, кстати, вопрос, а чего сам Соловьев не расследует предательство Медведева и его окружения? Деньги есть навалом, ресурсы выше крыши, штат гигантский. Ах, ну да, все дело в том, что Соловьев просто ничего не умеет. Ну, просто совсем ничего не умеет в том, что связано и как-то называется хоть как-то журналистикой. Ну, что он только что доказал своим бессильным нытьем. Но привычным делом Соловьев заниматься умеет. Он умеет разжигать ненависть, умеет, так сказать, мечтать, грезить об уничтожении всего мира. И, в частности, расправившись с врагом внутренним, зомби Соловьев переключается на врага внешнего и с привычным усердием стирает с лица земли Европу. Deutsche Welle показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Вы это понимаете или вам необходимо в очередной раз, чтобы русский солдат пришел на вашу землю, но в этот раз уже не ушел? Ну, вот это привычный Соловьев, привычный крик, привычная истерика. Ну, на фоне всего этого телеапокалипсиса, пожалуй, самой комедийной фигурой выглядит Трамп с его постоянными попытками договориться с Путиным и всяческими требованиями к президенту Украины Зеленскому решить судьбу войны в ходе переговоров. Ну, послушайте же, в конце концов, наконец, главного спикера, главного российского государственного телеканала. Ну, он же прямо объясняет всему миру, чего стоят все дипломатические усилия. Там, кстати, есть и прямое обращение Соловьева к Трампу. Послушайте. Что мы не можем гарантировать безопасность нахождения на территории Украины западных туристов политических. Второе, например, почему нам не объявить, что заводы, официально производящие вооружение для Украины, которые сейчас стали, мы будем считать законными целями, не зависит от того, на территории какой страны они находятся.
Туристов это... Ну, я имею в виду стубы и прочих. Ну, Да не по-христиански. Вот ох, извините, да, это не генерал по-христиански. как-то- А как еще? Да. Конечно, С другой по-христиански. стороны но показался. турист, понимаете, Извините, как Владимир не по-христиански? Вы Не мир я имели принес, в виду но меч. необычных туристов. Вы имели в виду тех, кто ездит, гладит я же про Зеленского по Ялту говорю, головке. про этих. Я бы, да. Ну, Которые в слушайте, Киев съехали там с других России, с туристов нет, Пинчука. да. они и так прекрасно это знают. Вот, Не-не-не, долбануть, например, вот они собирались там тут снести этот квартал и все. Чтобы Джонсон немножко памперс сменил, Ступ чтобы свалил. А чего они туда ездят и еще там хамят? Келлог. Говорит же этот Зеленский, что Келлог для меня лучше, чем Петер, это он сохраняет. Ну, придите прямо Трампу сказать, дурака своего не посылайте. Ну, хорошо бы, чтобы Трампу это все как-то перевели. Такое требование Соловьева. Вообще фильмы о зомби составляют большую долю, ну, не большую, наверное, я ошибаюсь, но значительную долю западного кинематографа. Но все эти фильмы страдают некоторым однообразием. Зомбаки в них нападают толпой, нечувствительны к боли, их нельзя убить обычным способом, но нигде, по крайней мере, я нигде ни в одном этом фильме, я небольшой поклонник этого жанра, но тем не менее примерно представляю себе, как там все выглядит, нигде не показан внутренний мир нежити. Да и есть ли у нежити внутренний мир? В случае с Соловьевым мы можем убедиться в том, что у нежити, у зомбака есть внутренний мир. Например, нежить Соловьев часто мечтает. Причем предпочитает это делать на публике. Грезы нежити Соловьева, естественно, весьма специфические. Нежить мечтает только и исключительно о массовых убийствах. Заходим в Харьков, заходим в Сумы. В Харькове 1 миллион с лишним, да? Был. До войны было 1 400 000. До войны. Сейчас где-то 1 200 000. Но был. В Сумах там гораздо меньше, но тоже что-то есть. Меньше 300. И вот они все ломанутся в сторону Киева и Львова. А? И как киевская власть будет реагировать, когда у тебя будут сотни тысяч беженцев из этих городов зимой? Вы знаете, я Понравилось думаю, что власти? если случится это с Они Харьковом и это Сумами, понимают. сломается украинская власть. Я думаю, что это Да и уже вообще будут плевать. другие последствия. Но вот что будет делать власть, когда у них столько беженцев появится? Ну, вот эти мечты об убийствах, о страданиях, зимой, беженцы, это все вот такая внутренний мир нежити. Но вот в этом видео я хотел бы, чтобы вы, дорогие друзья, обратили внимание на то, как стал зомбаком бывший украинский социолог Копатько. Евгений Эдуардович Копатько появился на российском телевизоре довольно давно. И поначалу он старался как-то держаться поближе к здравому смыслу. Естественно, появление на российском телевизоре – это обязательно, конечно, поддержка в целом российского мейнстрима, но он как-то старался все-таки представлять какой-то здравый смысл. Но длительное нахождение в гуще соловьиного помета привело к тому, что Копатько стал нежитью, как и все обитатели студии «Вечернего Мудозвона», что он только что и продемонстрировал. Я могу даже точно сказать год, когда это произошло. Это было в 2017 году, когда Копатько принял российское гражданство. И вот для таких, как Копатько, вот это вот предательство на Украины, оно и стало точкой вот такого вот инфернального перехода. Копатько стал такой же нежитью, как и Соловьев. Еще одна жертва ядовитой слюны Соловьева, причем жертва абсолютно добровольная, это генерал-лейтенант в отставке Бужинский. Тоже давно прошли те времена, но я их помню, поскольку я давно присматриваю за российским телевизором и за российской политикой. Так вот, те были когда-то времена, когда генерал Бужинский мог в целом считаться профессиональным военным экспертом. Он, безусловно, появляясь в российском телевизоре, он в целом поддерживал линию партии, но в этой линии он был как бы человеком, который пытался предостеречь от размахиванием оружием, размахиванием ядерной бомбы и так далее. Но длительное общение с Соловьевым превратило Евгения Петровича Бужинского
в такую же нежить, как сам Соловьев и его окружение. И теперь Бужинский, он уже просто не может никак называться военным экспертом, потому что он горячо поддерживает любые самые идиотские планы Соловьева. Они сделают что? Ну, например, мы там отпускаем по 1000, да, ночью по разным целям территории Украины. Ну, нам надо освободить Славянско-Краматорскую агломерацию. Там это последний такой мощный укрепрайон, который стоит на пути воды в Донецк. Да. Потому что без этого проблема водной блокады не решить. А представляете, в одну ночь просто вот всю 1000 отправить именно по этой агломерации. Сказать жителям: ребята, 24 часа все покиньте. И отработать все цели там, вот всю 1000. И не только беспилотники, нет, все туда. Планирующие авиабомбы. И дальше уже никакой роли не играет, что они там пытались построить, насколько этажей вниз. А после этого, после того, как один раз это будет сделано, сказать, следующий Харьков, Николаев, Одесса. Одесса, да. Ну, на мой взгляд. Вот, обратите внимание, значит, генерал-лейтенант в отставке Бужинский говорит, поддакивает Соловьеву, когда тот говорит о Харькове, Николаеве, Одессе, с учетом того, что за 3,5 года российские оккупанты никак не могут взять Покровск. Но самое нелепое, когда российские пропагандисты на 4-м году, уже скоро 4 года войны, вспоминают об одном народе. Еще такой термин «мы же братья» в одно слово с маленькой буквы. Так вот, когда они об этом во всем вспоминают и возмущаются, почему украинцы называют президента-убийцу матерной кличкой. Людей в России, понимаете, такая неожиданность. Как же так вот, да? Вот президент говорит, да вообще мы один народ, мы братья, а тут такие вещи, там, понимаете, там нашего президента огромные толпы, включая детей малолетних, обзывают матом. Удивительно. Казалось бы, такая неожиданность. Причем вот эту вот чушь, вот это вот удивление проявляет военкор Котенок. Человек, который, казалось бы, хорошо должен понимать, что творят российские оккупанты по приказу Путина на территории Украины. И на территории оккупированных областей, и на территории основной части Украины. И после этого, надо же, смотрите-ка, неожиданно почему-то обзывают его матом. Удивительное дело. Но, как известно, первой на войне погибает правда. А первой жертвой российского рейха среди научных дисциплин, безусловно, стала история. Историю в России убивают с особой жестокостью, с особым садизмом. Причем убивают всем народом, коллективно и по предварительному сговору. Причем каждый из убийц придумывает для казни над историей свои извращения. И в этот раз я предлагаю вашему вниманию, дорогие друзья, то, как глумился над историей Отечества первый зампред Комитета Госдумы по делам СНГ, евразийской интеграции и связям с соотечественниками, это так официально звучит его должность, Евгений Водолазский. Образование в Европе, и чем они быстрее начнутся, чем быстрее с площадки этой политической снесут одиозных личностей, поклонников Гитлера, того же Макрона, того же Мерца и же подобными, то тогда только можно вернуться к разговорам о переговорах. Пока этого не произойдет, у нас будет происходить то, что и происходит. Мы будем защищать и освобождать наш русский мир, наши исторические земли, которые всегда были русскими. Америка будет пытаться лавировать между огнем, кажется, и мечом. И, естественно, этот процесс может затянуться до того момента, когда у того же Трампа будет достаточно ресурсов и сил, в принципе, то, что он сейчас и делает, кажется, достать шашку и один раз срубить головы вот тому глубинному государству, которое, начиная еще с ледового побоища
Александра Невского, когда крестоносцы пришли на нашу землю, это же оттуда берется все. Оттуда идет исторические моменты, когда нас пытались уничтожить и на Куликовом поле, и во времена Наполеона, и во время Великой Отечественной войны. Это все наша история, мы ее не можем забывать. Но мы всегда побеждали. И сейчас мы тоже победим. Победа будет за нами. Русский мир будет свободен, и мы им гордиться. Ну, в общем, вы поняли, да? Макрон и Мерц – поклонники Гитлера. Ну, а глубинное государство в Соединенных Штатах Америки, оно, вот, как выяснилось, ведет свое начало от Ледового побоища и, что самое забавное, от Куликовской битвы. Вот про Соединенные Штаты Америки тогда никто ничего не знал. Где Куликовская битва, где глубинное государство Соединенных Штатов Америки, понять может только вот этот человек, который называет себя казачьим генералом. Отсюда его вот эту вот шашку достанет. Трамп, который достает шашку, это, конечно, забавно. Вот. Но в целом вот такое вот специфическое, индивидуальное издевательство и такие пытки, которые производятся над историей. Впрочем, казнь истории сегодня производится всенародно. В качестве палачей выступает российская школа и учителя, а российские школьники становятся зрителями и соучастниками казни. Ну, вот так примерно выглядит российский учебник так называемой истории. Ну, вот посмотрите. Вот, вы видите, хунта, биолаборатории Соединенных Штатов Америки. Вот это учебник, по которому учатся российские школьники. Этот учебник используется в школах по всей России и на территориях, временно оккупированных территориях Украины. Тут вы встретите ненависть, вранье, путинские идеологемы, фейки, бред про Украину, про историю. Ну, а что касается самой истории, самой истины, то здесь вы этого ничего не найдете. Ну, вот так происходит публичная всенародная казнь над историей. То есть, это действительно сейчас уже просто настоящий мейнстрим. После лютой казни, которую российский рейх подверг историю, очередь дошла до экономики. Ну, собственно говоря, эти казни происходят параллельно, но все-таки история в приоритете, но и экономика тоже подвергается пыткам. Вот обратите внимание, как, сейчас мы покажем видео, как экономист-наперсточник Игорь Качалов объясняет россиянам, что их средняя зарплата россиян равна $2700. При этом, вот обратите внимание, просто хочу, чтобы вы особое внимание обратили, как пропагандист Норкин смотрит недоверчиво. Вроде понимает, что дурят, но не понимает, в чем тут обман. Стороны и пересчитаем ваши цифры в другом аспекте. Итак, медианная зарплата 60 тысяч рублей. Пересчитываем в доллары. Ну, грубо говоря, пускай 700. И вот тут-то мы должны вспомнить ключевой экономический термин – паритет покупательной способности. Это то, о чем вы говорите, сколько можно купить. Так вот, по расчетам не нашим, а Всемирного банка, паритет покупательной способности к доллару 3,5 раза. Это означает, что на эти $700 здесь, в России, мы покупаем так же, как американец на 2600. Поэтому, друзья, на 2600, 3,5, да, это я в уме. Да, 700 умножая на 3,5. Да. То есть, друзья, давайте спокойно скажем, наша зарплата $2700, если мы хотим себя сравнивать, как в Америке. Обратили внимание, как смотрит на него, на этого наперстничка Норкин, потому что, значит, вот и жесты типичные наперсточнические, вот такие вот. Слабо, конечно, наперстничку Игорю Качалову принести, ну, например, те же самые 60 тысяч рублей в российский банк и потребовать за них $2700.
Ну, или, например, предложить всем российским работодателям, в первую очередь государству, выдавать зарплату в долларах по указанному курсу 3,5. Замечательное предложение. Я могу себе представить, что скажут в банке этому наперсточнику. Но банк – это не телевизор, здесь другие законы. В последнее время трамписты все больше сливаются в своей риторике с путинистами, в том числе русскоязычные. В первую очередь русскоязычные трамписты, они просто сливаются с путинистами до степени неразличения. И впору объединять цикл трампофрении с медиафренией. Ну, я все-таки думаю, что его надо делать отдельно, но в качестве пробного шара я все-таки включу сюда высказывание трамписта Гарри Табаха. И хочу просто посмотреть, насколько органично он смотрится в компании соловьиного помета. Запад платит, а наши мужики умирают. Абсолютно правда. Но вы пропустили одно звено в этой цепочке. Запад платит, а наши мужики умирают. А что между Запад платит и ваши мужики умирают? Вы догадываетесь, что вы пропустили какую цепочку? Запад платит. Потом Запад вместе с Украиной ворует. А потом ваши мужики гибнут. Вот это вот вы зря пропустили, дорогой Винтер. Не знаю, насколько вам, дорогие друзья, показалось, что он здесь органичен. Мне кажется, что он вполне вписывается уже в общую гамму, запах, панораму соловьиного помета. Но это вот то, к чему приводит трампизм головного мозга. Кстати говоря, вот эта вот фраза «наши мужики умирают». Вот каких мужиков трампист Табах имеет в виду? Украинских или российских? То есть, кто для него наши, вот, откровенно говоря, исходя вот из этой вот причинно-следственной цепочки, Запад платит, Украина и Запад воруют, а наши мужики умирают. Вот в этой цепочке наши мужики – это кто? Кто для Табаха сегодня наши? Россия или Украина? Вот у меня все-таки складывается ощущение, что для него в большей степени уже Россия, так же, как для его кумира Трампа. Путин 24 февраля 2022 года превратил Россию в страну, для которой война стала единственной возможной формой существования. Об этом постоянно напоминают россиянам все обитатели российского телевизора, в том числе и такие вроде бы далекие от войны люди, как бывший зампред Банка России, который ныне представляет Мосбиржу, Сергей Швецов. Сейф-хевеном, которая абсолютно свободна от внешних проявлений. Плюс у нас есть собственные проблемы, понятные проблемы, это бюджет. Бюджет военный, как его вчера Дмитрий Анатольевич назвал, но он будет оставаться таким еще там 5-8 лет, потому что что делают после завершения войны? Они готовятся к следующей войне. Это нормальное явление. Восстановление, значит, запасов, новые вооружения, восстановление инфраструктуры, которая разрушена так или иначе. Поэтому говорить о том, что ну вот еще годик потерпим, потом будет мир, и потом бюджет вернется там в 2021 год, ну это иллюзия. Откуда он вернется в 2021 год? Не вернется. Поэтому 7,5 это, наверное, то, что могут делать макроэкономические власти, и это очень хорошая работа. И на это может ориентироваться инвестор. Поэтому ставки будут, наверное, 10+. Я вот не вижу, почему ставки должны упасть ниже 10. Это хорошее время для инвесторов. То есть, те, кто надеются пережить или переждать войну в России, оставьте надежду. По крайней мере, до тех пор, пока Путин в Кремле. Что делать после войны? Ну, естественно, готовиться к следующей войне. Даже мысли о том, что Россия может существовать без войны, в головах путинистов не может возникнуть. Причем война в России может и должна быть, вернее, не только бесконечной, но и обязательно тотальной. Все, кто не на войне, это суслики, как объявил представитель тоталитарной фашистской секты РПЦ поп Ткачев. Те солдаты, которые приезжают на побывку, они имеют вопросы к нам. Потому что во всех ресторанах полно людей, как бы, и видно, что далеко не каждый понимает, что происходит.
Там женщина, допустим, вот недавно одна моя прихожанка, говорит, к ней приезжал муж, значит, на отпуск и уехал опять. Значит, и вот они, там друзья пришли, там какие-то такие, говорят, да, пойдем туда, пойдем сюда. Так. Вот эта женщина мне рассказывает, я смотрю на них с очень смешанным коктейлем чувств. Ко мне муж приехал там на 5 дней, например, да, и сейчас уедет. Уже 3-й раз, 3-я командировка. Вот. И все на стреме, на иголках спят, по иголкам ходят. Муж на фронте. А люди как бы такие на расслабоне, как бы такие. Это очень, очень сложное чувство возникает у тех людей, которые понимают, в чем дело. И у тех людей, которые дурака включают, типа не понимают, в чем дело. Типа, не моя война, там такое, да. К этим сусликам есть очень большие вопросы. Эти вопросы будут заданы, между прочим, рано или поздно. Рано или поздно, в разной форме. И эти суслики, не включенные в общую беду, в общий процесс, когда даже просто не понимающие, а что такое вообще? Война Российского рейха не только бесконечна и не только тотальна, она непременно должна захлестнуть Европу. Ну, то есть стать мировой. Причем непременно ядерной. Макрон хочет войти в историю Франции как последний президент. Правда, историю Франции будет некому писать в случае ядерной войны. Но вот дело все в том, что вот подобными шагами, они все приближают и приближают тот момент, когда либо по территории Украины, либо по территории Польши, где будут дислоцироваться все эти силы, будет нанесен ядерный удар, для начала тактическим ядерным оружием. И в этой связи вот хотелось бы задать вопрос и политическим деятелям, и военным. Вы приближаете этот момент. А что касается заявлений Келлога, типа не посмеют, еще как посмеем. Опомниться не успеешь. Опомниться не успеешь, как посмеем. Потому что все это отрабатывается на всех реальных тренировках, ну просто до автоматизма. Вот еще обращаю внимание на то, как, так сказать, человек, погружаясь вот в этот соловьиный помет, становится нежитью. Полковник Ходоренок, которого вы сейчас только что слышали, это еще один пример того, что с человеком делает длительное пребывание в компании с нежитями, в компании с зомбаками. В начале войны он прославился, и вот я неоднократно отмечал то, что он публиковал несколько текстов, в которых и было видео, в которых он убедительно доказывал ошибочность и глупость вторжения в Украину. Ну, это бывший сотрудник Генштаба, который в какой-то степени транслировал настроение в Генштабе. А теперь, смотрите-ка, грозит ударом ядерным оружием по Европе. Ну, что называется, слился с пейзажем. Ядовитая слюна зомбаков, распространяемая через телевизор в массы, превращает в нежить значительную часть россиян, которые уже не способны адекватно воспринимать реальность и, как зомби, слепо следуют за главной нежитью. Россию. Потому что у Украины буксуют дела ВСО. Она топчется на одном месте, а больше того уходит вглубь своей страны. И это Зеленскому не нравится. Ну и придумывают всякие вот такие авантюры. Типа как в Буче было, как сейчас. Ну еще что-нибудь типа этого. Не происходит запуск беспилотников по польской территории. Потому что это... Нам это не надо. Если им надо, то пожалуйста. Могут фантазировать. Это же фантазии. Фантазии. Я, например, делать не буду. И другие не будут. Польша обвиняет Россию в атаке дронов по территории Польши. Что вы об этом думаете? И стоит ли Польше опасаться России? Если и стоит, то мне бы не хотелось этого. Это печально. Если это правда. Ужас, страх и ненависть. Кому? У меня по отношению ко всему этому. Как-то так. Как мама участника СВО, как настоящий патриот своей родины, знаете, меня вот правда мало интересует, что думает об этом Польша, честно вам скажу. Мы не умеем нападать. Мы нападаем, но конкретно. Если бы мы дронами закинули в Польшу, то я думаю, что бы уже мы
поляков уже не существовало. Извините, все. Еще один важный инструмент зомбирования, кроме телевизора, это тоталитарная фашистская секта РПЦ, которая всегда призывает молиться за любую власть и за любое начальство. Апостольское чтение передает нам слова апостола Павла из послания к Тимофею. «Прежде всех, братья мои, прошу вас совершать молитвы, прошения, моления, благодарения, молитвы за власти и начальствующих. Да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте». И вот эти слова о молитве за власти и за начальствующих для нас сейчас, наверное, как никогда актуальны. Появилась в последнее время такая тревожная, страшная, даже сказать можно, тенденция. Осуждают всех и вся. Православные осуждают православных. Православные люди осуждают священство, духовенство, осуждают митрополитов, патриарха осуждают. Вот не так давно одна известная, не буду называть имя, все вы ее знаете, известная коммунистка в Думе высказала предложение запретить священнослужение отца Андрея Ткачева. Ну, я, может быть, не всегда согласен с тем, что говорит и как говорит отец Андрей Ткачев, но весьма странная ситуация, что в Думе какая-то коммунистка предлагает запретить священнослужение отца Андрея Ткачева. Другая блогерша, поэтесса, вы, наверное, ее не знаете, и называть ее не буду, поэтесса, считающая себя православной, ведущая блог, но по сути тоже являющаяся такой же коммунисткой, сделала ей совершенно справедливое замечание в своем блоге. А кто вы такая, чтобы запрещать наших священников? Что это? Неужели опять коммунизм руку свою, кулак свой поднимает на наших священников? Совершенно справедливые слова, и полностью я с ней согласен, если бы не одно «но». Она сама уже нескольких священников желала запретить, в частности, отца Павла Островского. Это называется в чужом глазу сучок вижу, в своем бревна не замечаю. Третья сейчас воюет до сих пор с отцом Олегом Стеняевым, его хочет запретить. Причем все эти женщины считают, что они борются за чистоту православной церкви. Ну, хочется сказать, ну, бабоньки милые, ну, очнитесь уже, придите в себя. Что вы творите? Не вы церковь очищаете, а вас церковь очищает. Еще более страшная тенденция – это осуждение патриарха. Его осуждают, на него клевещут, его очерняют. Ну, многое из того, что говорит этот человек, ну, не то чтобы исчерпывающе, но фактически это приговор вот этой тоталитарной секте РПЦ, потому что молиться за начальство, за начальствующих, так сказать, считать огромным грехом осуждение стукача Гундяева, агента КГБ Гундяева, но это все, что надо. Практически этого достаточно, чтобы понимать роль вот этой тоталитарной секты в нынешней России. Дорогие друзья, мы на этом завершаем очередной 154-й выпуск программы «Медиафрения». Увидимся завтра в 18:00. У нас будет очередной выпуск программы «Итоги». И после этого в 21:00 будет беседа с Игорем Наумовичем Айзенбергом, человеком, который, из всех моих знакомых больше всего знает о внутренней политике, внутренней и внешней политике Соединенных Штатов Америки. Я думаю, что 2 этих эфира стоит посмотреть. Слава Украине! Берегите, пожалуйста, себя. Свободу Александру Скобову, всем российским политзаключенным и украинским пленным. Спокойной ночи. До завтра. До свидания.